Черкаський Дніпро напередодні зимової паузи опинився у трійці лідерів чемпіонату. На жаль, господарі поля не зуміли обіграти сильних суперників з кіровоградської зірки. Вирішальний матч завершився із нічинним рахунком два Перший там пройшов більш-менш спокійно для обох команд. Втім, друга частина гри була сповнена ризикованих моментів. Рахунок відкрили черкащани і вже за п'ять хвилин по тому пропустили м'яч у свої ворота. Далі кіровоградці знову завдали удару. Наприкінці матчу капітан Черкаського Дніпра Олег Тарасенко врятував ситуацію потужним пострілом та був визнаний кращим гравцем. Много корективів внесла звісна погода. Дуже важке поле було, мокре. тось. ну, скажем, не держало оно ну, так, вот и это, конечно, внесло рисунок, ну, коррективы в рисунок игры как и с нашей стороны, так я думаю, и с, со стороны команды Черкасский Днепр, вот я думаю, что в целом э, болельщикам игра должна была понравиться, обе команды хотели победить, был накал, была борьба, было желание, да, может где-то не было, скажем, такой там Ну, скажу, хто любить там контроль м'яча, може быть, не вийшло, але опять же таки є на то свої причини. Вперше під час домашнього матчу на центральному стадіоні було зафіксовано рекорд вболівальників. Понад 6 тисяч осіб. Я думаю, все-таки ісход поєдинка справедливий результат. Еще могли и Создав столько моментів. могли и проиграть но это футбол футбол я очень благодарен команде и не только команде я всем благодарен кто работает в нашем клубе все стараются внести свою лепту в положительный результат поэтому радует что у команды есть дух дух есть желание биться в каждой игре не всегда получается там э, результат тот, который нам приемлем, но тем не менее, я считаю, что сегодня, сегодня наша команда показала достаточно неплохой футбол. Ну я вообще э, по концовке хочу сказать, первое, наконец-то болельщик пришел, но хотелось бы, чтобы не только на, на зирку Кировоград, на лидеров приходили, все-таки... Не так много сейчас праздников по этой жизни, и я считаю все-таки прийти поддержать любимую команду и все-таки помочь, помочь добиться определенного результата. Поверьте мне, что мы играем для вас, для зрителей, и очень приятно, когда на трибунах люди неравнодушные и заполняют стадион. Поэтому хочется, хочется своей игрой, своей игрой привлечь на стадион болельщика. Футболісти вдячні потужній підтримці та готові продовжити боротьбу за прем'єр-лігу вже восени.